Добрый день, уважаемые однополчане, господа офицеры, прапорщики, сержанты, старшины сверхсрочной службы, служащие Советской армии, мои однополчане дорогие. Хочу вас поздравить с юбилеем воинской части, в которой мы вместе совместно с вами проходили службу. В этот день принято упоминать что-нибудь хорошее. В памяти моей сохранились многие события, многие друзья мои, которые есть у меня, были и будут. Но в памяти отложилось одно событие, когда-то 30 лет тому назад мы с вами вместе отмечали юбилей полка. Надеюсь, вы помните тот колоссальный труд, который вложили мы с вами вместе. Все офицеры, солдаты, жители гарнизона, организовывая этот колоссальный праздник. Вы помните, что это был на аэродроме огромный праздник. Были приглашены люди, приезжали туристы автобусами. Это были сотни людей, взрослых и детей. Были парашютные прыжки, была выставка авиационной техники с посещением. Были также ознакомительные полеты на Як-18, на кукурузнике люди летали. Были также, помните, показательные выступления на нашем Су-27. Работали буфеты. И все было очень-очень хорошо. А в конце вечером был красивейший салют. Единственный салют в нашем гарнизоне за всю его историю существования наверняка. Но чем не Авиамакс в Жуковском? Я горжусь вами, всеми теми, с кем я служил. И в этот день хочу вам пожелать всем доброго здоровья, вашим семьям, счастья, мира над вашими головами, чтобы у вас все было хорошо. Как говорят щирі хахли, щоб все у вас було, і вам за це нічого не було. С уважением, благодарностью, приятнейшими воспоминаниями, капитан запаса Крапуцкий Николай Федорович. Большое спасибо.